Когда это я против лука был. Всегда против лука. Спасибо, конечно, за сопереживание, которое очень много написали. Хорошая наша, хорошая ведь. Канал называется «Шейник рулит». Ой, классный, такой классный. Называется бланшировать. Я таких слов не знаю. Какая красивая смесь это, да? Яркие краски прямо. Вот такой лайк от меня. Хоть не могу руку поднять. Вкусное блюдо. Самое вкусное блюдо. Всем привет, друзья! Давайте мы сегодня приготовим перловочку. Вкусную, полезную, с овощами. Можно использовать ее как просто, отдельно еду. Можно использовать как гарнир с чем-нибудь там, с котлетами, с мясом, с сосисками. Можно пожарить, например, печень и использовать эту перловочку с овощами как гарнир. Мы сегодня решили этим будем угощаться. Приготовим перловочку в постном варианте, а уже там по вкусу уже потом можно добавлять кто как, что я уже перечислил. Да. Самое главное, эта перловочка будет вкусной, эта перловочка будет полезной. Вот так. А как что будет? Машенька у меня уже там приготовила овощи, уже и перловочку сейчас промывает. И сейчас я переключусь на нее. И давайте, друзья, дальше смотреть. А я буду снимать вкратце. Всем привет! Сегодня уже впереди меня уже муж все рассказал уже, Сережа уже, что будем делать. Так что я начну. Сначала, резать буду лук, потом морковку через терку и уже постепенно буду все обжаривать. Режем лук мелко. У меня пол луковицы. Но я не очень так много положу, конечно. Почему этот весь лук можно положить? Не против. Нет, конечно. Когда это я против лука был. Всегда против лука. Но здесь можно. Здесь можно, потому что этот лук будет пастеризоваться в растительном масле, на растительном масле, и горечь вся уйдет. Горечи не будет. Короче, друзья, так. Режем лук. Из овощей у нас лук, морковь. И еще уже после перловку, именно саму перловку будем готовить только с луком и с морковью. А дальше отдельно есть овощи, которые мы отдельно приготовим и добавим к этой перловке уже. Постную еду готовим. Постная еда, да. Сначала хотели приготовить там еще, в принципе, это еще никогда не поздно, там котлетку пожарить, сосиску пожарить, или там еще отварить, или печенку. Это никогда не поздно к этому гарниру, так сказать. Но мы покажем, что отдельное блюдо, перловочка, ничем не хуже. Можно и один день попаститься. Да. Это тоже полезно. Я же говорю, что именно перловку саму можно приготовить как постным вариантом. А кто потом не постится или там еще что-то, туда уже можно добавить и мясца, и другое, и там сливочное масло, и еще что-то. Так. Наливаем масло. Сейчас нагреется масло. И лучок у нас пойдет сразу на сковороду, да? Ты сразу уберешь потом, да? Лучок на сковороду, а потом уже морковку через терку пропущу. Угу. Согрелась у нас, вон как шумит. Горчит вот.
Пока лук обжаривается, морковку приготовлю. Но у нас, друзья, вот эта плиточка шумит и близко снимать не получается. Вот так. Все обжаривается. И добавляем сюда морковку. Все вместе обжариваем. Добавлю еще немножечко масла. Это все разровняю. И сюда сейчас буду высыпать перловку. У меня здесь стакан перловки 200 Ну, миллилитровый стакан. промытый уже, промытая перловка такой. Предварительно мы не мочили. Многие там советуют там мочить, еще что-то. Нет, прекрасно все готовится. Время, водичка, и все готовится. Огонь убавили, друзья. Огонь убавили. А-ля плов такой будет. Но вместо риса перловка, а мяса нету. Наливаю воду. Сейчас пускай все это дело у нас, ну, закипит таким, не сильно закипит, а чтобы, ну, температура кипения, чтобы дошло. Сейчас закроем крышечкой, это все. И чтобы как бы нагрелась, ну, температура кипения, чтобы была. Вот смотрите, друзья, забулькала у нас, да? Закипает. Закипает, но не надо, чтобы сильно кипело. Кладу лавровый лист один. Лаврушка и соль. Ну, соль такой предварительный такой. Потом еще будем там, когда уже будет готово, почти готово вернее, будем досаливать, если что. Наверное, еще надо понизить огонь. Вот. И все. Закрываем, друзья, это хозяйство и минут 40. 45, 40-45 минут как-то вот так будем готовить. Да, смело не будем туда подходить. Ну, конечно, открывать крышку, да, смотреть Да. будем, что там происходит. На медленном огне будем готовить. А у нас на улице кошмар творится. Сейчас Машенька выйдет, поснимает, что там творится на улице, и хотим показать еще Умочку, как себя чувствует Умочка, потому что многие просили показать потом, как она будет себя чувствовать. Ну, спасибо, конечно, за сопереживание, которые очень много написали насчет Умки нам. Большое спасибо за это. Ну, Умочка в отличном состоянии, можно сказать. Вот, живет, кушает. Сейчас вот Машенька сходит и вам улицу покажет, что там кошмар творится какой. И Умочку тоже покажет. Вышла на улицу. Хочу поснимать, что у нас во дворе творится. Полным ходом весна. Вон уже травка видна у нас. Лужи. И вон дождик сегодня уже капает. Вот. Можно сказать, кошмар, что творится. Оттепель такая. Ну и вон дождь идет. Резкое потепление было. Это, наверное, 2 дня тому назад. Сильный дождь был. Вот. Вон такие лужи. Все растаяло. Я в понедельник ездила в больницу. Вот, приехала. И мы даже во дворе застряли. Ну, здесь, конечно, дорогу почистили.
Дорога ровная у нас. Нивширская машина ездила здесь, почистила. Ну а как домой заходить, так у нас вон какие лужи. Застрянешь, сюда заедешь и застрянешь. Были дожди, сильный дождь был. Потом на второй день все замерзло. Вот. Похолодало резко сразу. А сегодня вон опять дождь. Как заехали вот сюда, прямо сразу и застряли. Никак не могли заехать. Вот. Проваливались в снег. Ну, вон у нас видно, травка видна даже. Там потому что чистим, и быстрее снег растает. Тает. Снег быстро тает. Зашла к Умке. Да. С ней все нормально. Да. Пока еще не отпускали. Пусть еще успокоится. Да. Разговаривает. Да, Умка? На прогулке была целые сутки. Да. Вот, пока боимся отпускать. Пусть еще, да, побудет дома. Да. Успокоится. Да. Шок это. Ты шок? Ты вида. Шок это. Шок это. Шок это. Ну, что не играешься-то? А? Что не играешься? Умка. Умка. Да. Ой. Ей не хочется играться. Да. Во дворе, может быть, и поигралась. А здесь, да, неохота. Да. Да. Но ничего. Немножечко еще побудет пусть. Недельку. 2, а потом посмотрим на ее поведение, как она будет себя вести. Может, потом еще и отпустим возле дома прогуляться, да? Да. Хорошая наша, хорошая ведь. Спокойная, послушная наша, да, была. Ну, это, наверное, из-за эпилептического синдрома, наверное, вот. Они потом сами не понимают, что делают, вот. И ушла. Значит, залезла в какую-нибудь машину, ну и, наверное, отвезли. Не выгнали ее, а пошутили, может, так. Ну, не знаю. Но так тоже нельзя делать, конечно. Да, Умка? Она, конечно, далеко-то никуда и не ходила. А возле дома, да, вот в село, до Нивширы, там, до больницы, может быть, и бегала так. А так потом дальше никуда не ходила. Только возле дома, ну, на этой местности, где мы проживаем, вот здесь она бегает. Это место, конечно, хорошо знает, так как она уже сама. Ну, если вот с Сергеем вот ездили на поле, то она раньше его прибегала. Бывало и такое. Вот. Ну, конечно, по своему запаху, где она ходит, она знает. И вот и добирается до дома легко и быстро. А в чужом месте, конечно, на одном месте и, оказывается, бегала, и обратной дороги не находила. Вот. Ну, сейчас все нормально, кушает уже, вот. Да. Умка, ты или еще двистала? Шук, ты или еще двистала? Ты кучам мянуса да шань вед. Да, шань. Кузы шиш вед да. Понимаете веду на торда да. Понимаете ан? Кузы шан. А? Да, ох, тут мы так лолышу, да вед.
No niin, taas burlave. Olustan da se burli jamtene. Da, voljavela guljajtrsne. Да, шуки, шук. Шайн, шайн понтемien. Ну, все. Я пошла, выхожу обратно. А ты останешься пока. Ты остаешься, да. Да, да. Ничего, побудешь еще немножечко, недельку. А потом посмотрим, да. Может, и потом отпустим обратно прогуливаться возле дома. Да, да, шуквит, шуквит, шуквит. Все, все, давай. Просится. Ой, ну не отпущу, Умка. Не отпущу. Да, конечно, охота отпустить. Жалко тебя здесь. Жалко, что вот просишься, но ничего поделать не могу. Боюсь, опять убежишь, потом опять тебя искать. Да, ничего. Потерпи немножечко. Все образумится. И заново потом выйдешь и будешь гулять во дворе. Вот. Ну, в общем, у нас полным ходом весна пришла. Вот. Вон травка видна тоже здесь. Вон такие, возле дома такие дороги. Ну, я сегодня уже ездила, выходила, смогла, потому что внизу еще крепкий такой лед. И не застряла. В общем, такая погода у нас на сегодня. Дождливая, немножко ветер такой. Везде все капает, все тает. Ну вот, вы видели, что у нас творится, друзья, на улице. Машенька уже зашла обратно. Давайте-ка посмотрим, что там у нас. О, друзья, смотрите-ка. Но внизу еще водичка есть. Но уверяю вас, уже перловка мягонькая. Вот, проверяем, чтобы лишней воды чтобы не было лишней. Перловка мягонькая, цвет красивенький. Морковка все вверх поднялась. Морковка с луком. Хотя мы и не размешивали. Очень вкусненько, да? Угу. Огонь очень слабый, чтобы снизу не подгорело. Перловка такая штука, что может подгореть. Вот. Ну, а потом будем овощи готовить. Еще к этой перловке с морковью и с луком еще будут овощи, друзья. А у нас неподалеку здесь два бандита где-то. Один и второй, сейчас покажу. Один вот здесь. Ух ты, убежал. А второй здесь. Возле орхидеи там. О, оба. Рыжий и черный. Смотрите, какая разница. И скажу, что вот этот бандюган, Мартис его зовут. Черный такой Мартис кот. У Катюши, нашей Катюши. Он докучает малышке. Докучает, и Барсику докучает, и малышке тоже дразнит и дразнит ее. Что ты, Мартис? Боишься камеры, да? Боишься камеры? О, таких. Сейчас у нас на данный момент 3 кота в доме. Барсик от них, от этих молодых, вообще прячется, на печке лежит, спит. Малышка там плачет, что-то говорит. Ревнует, наверное, да? Малыш. Ревнует, наверное, да? А, на улицу. Пусти его на улицу. А черного нет, черного не пускай. За черного ответственность у нас. Она как маленький, оставили его заместо внука, внучки, внука. Вот. Под чутким. Look, okay. Look. No.
Вот такое приготовление у нас перловка сегодня. И вам улицу показали, и котов показали. Ластица. Мартис. Я все время его забываю, как зовут. Я и Чернышом зову, и Маркизом зову. А так имя Мартис. Катюша откуда-то это имя выкопал. Вот. На улице вот Рыжик вышел на улицу. На улице, конечно, у нас грязюка. Грязюка там, снег, кашу превратился. Снега много еще. Кто-то вот говорит, что когда снег, говорит, ой, как красиво, как хорошо, что много снега у вас. Но когда его очень много, смотрите, как устроился, он тоже этот снег надоедает. Он снег надоедает. Вот у меня есть знакомый, хороший человек, тоже зовут Сергей, живет в Краснодарском крае. У него тоже, кстати говоря, есть канал. А давайте я вам сейчас, друзья, ставлю его ролик на его канал. Посмотрите. И в описании к видео тоже поставлю ссылку. Я у него посмотрел одно видео, мне так его слова понравились вообще. Прям жизненно. И вот его жизненная позиция, мне очень она понравилась. И посмотрите, кому будет интересно. Ну, видео посмотрите, а кому будет интересно, конечно же, подпишитесь. Главное, чтобы вы узнали об этом человеке побольше. Вот. Канал называется «Шейник рулит». Уважаемые зрители, меня зовут Сергей. Буду бескрайне благодарен, если вы подпишетесь на мой канал, на котором я регулярно делюсь видеоми, фрагментов из своей жизни, мотивирующими роликами, полноценными видео своей жизни, бытовыми заботами, поездками в санаторий, выезды на природу, также провожу прямые трансляции. Канал мой называется «Шейник рулит». Буду очень признателен вашей поддержке и подписке. А ссылку вы найдете в описании под этим видео. Ой, Мартис. Такой классный, такой классный. У нас, значит, перловка готовая. Время, друзья, час прошло. Все, воды лишней нету. Перловка мягкая очень. Вы попробовали уже. Вот смотрите, какая красота. Осторожненько сейчас перемешаем все это. Видите как? И рассыпчатая, и приготовилась. И вкус очень, очень вкусный. Вот мы ложкой уже попробовали. И очень вкусно. Вот. Это с плиты я убираю. Под крышкой пусть еще потомится немножечко. Да, пускай там еще. Здесь буду готовить, значит, овощи. Ну, у нас есть замороженные овощи такие вот. Покупные, правда, замороженные. Там брокколи и все такое. Я не знаю, что туда входит. И цветная капуста, и брокколи. И правильно, как называется это вообще дело, действие. Ну, не щупачки, наверное, щупачки. Да. Бланшировать будем. Немножко водички налью. Называется бланшировать. Да? Да. Я таких слов не знаю. Минут 5-7 минут. И потом водичку я обратно вылью и заправлю маслом растительным. Так, немножко посолю. Вот мне цветная капуста в этом деле не очень понравилась, а вот брокколи вообще вкуснота. Как это у нас? А тут у нас смесь, краски лета какая-то смесь. Так-то морковка-то у нас есть уже, но раз смеси есть, она морковка, что потом поделать? Пускай уже будет. Все, пусть немножечко 7 минут. Бланшируется или как? Да.
А и будет потом все готово. А потом пообедаем. Смотрите, как, друзья, какая красивая смесь-то, да? Яркие краски прямо. Как думаешь, Маша, вкусно будет? Очень вкусно. Самое простое блюдо будет. Быстро готовится, легко делается. Ну и очень полезное блюдо. Овощи готовые у меня. Сейчас воду вылью и заправлю растительным маслом. Это все заправлю. Ну вот, просто растительным маслом. Обжаривать не будешь, да? Больше ничего делать не буду. Все. Это у нас готовое блюдо. Если кто не хочет там, чтобы это было блюдо постным, сюда очень вкусно будет сливочное масло. А так у нас постное блюдо. Чисто постное блюдо. Все, выключила. Это уже блюдо готовое. Теперь будем кушать, пробовать. Да? Ну что, вот такая перловочка. Красивенькая, вкусненькая, готова. С овощами. Ну что, проверяем, друзья. Ну не проверяем, уже кушаем. Мы уже на вкус-то попробовали, очень вкусно. С овощами. Как раз солью подгадали очень. Прям сколько примерно, даже я и не помню, сколько на глаз мы положили эту соль. Даже и не помню. Десертные ложки. Ну, десертная ложка, наверное. Половину. Половину десертной ложки. Ну еще половину, чуть, наверное, больше. Ложку, скажем, без горки. Ложка много. Перловка очень мягкая, сварилась. Ну, за час. Ничего не надо замачивать специально, друзья. Все готовится прекрасно. Все готовится. Очень полезно, очень вкусно. Маша так есть с аппетитом. У меня перловка остывает, я тоже сейчас буду кушать, пробовать. Замечательно. Очень вкусно. Действительно очень вкусно. Ставим Маше 1000 лайков за такую вкусняшку. И еда постная, друзья. Да, с овощами вообще. Кто соблюдает пост, всегда. Можете Пожалуйста. вот так приготовить. Да. М. Да, я тоже Вообще буду пробовать. объедение. Я тоже попробую. Ну что, я тоже пробую. О, перловочку эту. Вкусного, друзья. Я цветную капусту себе не положил. Ну, это тоже цветная капуста, брокколи. Замечательно. Перловка нежная. Вот еще раз повторюсь. Никаких замачиваний не надо. Все готовится. Целый час. Все готовится, а все вкусненько. На медленном огне. Вот такой лайк от меня. Хоть не могу руку поднять, но лайк поставить запросто. Вот так, друзья. Постное блюдо. Самое вкусное блюдо. И постное блюдо, и полезное блюдо,
и простое блюдо, и крупа такая доступная по цене, ну, бюджетная крупа. Но все очень вкусно. Прекрасно. Делайте так, готовьте, кушайте. Если не хотите, чтобы оно было постным, это блюдо, пожалуйста, добавляйте в овощи сливочное масло. Пожалуйста, добавляйте в перловку сливочное масло при обжарке, после того, как приготовилось уже, чтобы это масло растаяло и такой нежно-сливочный вкус придало. Пожалуйста, делайте, жарьте котлеты или сосиски, там котлеты, мясо, печенку можно. И используйте эту перловку как гарнир, вместе тоже с овощами. Это тоже будет очень вкусно. Замечательное блюдо. Всем советую. Вот так. И видео у нас такое получилось. Не только чисто готовка. Если кто там будете обижаться, что вот там болтали, да, мы болтали. Видео обо всем. И вот показали, как там Умка. Потому что с прошлого видео очень было много вопросов. Показали нашу, что творится на улице. Вот. И показали еще канал моего товарища немножко. И еще раз в дополнение скажу. Ссылка на этот канал будет в описании. Кому будет интересен, Сергей, тоже его зовут Сергеем, с Краснодарского края. Пожалуйста, посмотрите, если кому понравится, и подпишитесь. Ну, и передайте от меня, от Сереганых рассветов, от нас с Машей, ему большой привет. Прямо в комментарии, если вам не трудно. Вот так. И еще оставлю в закрепленном комментарии видео, которое мне с его канала наиболее по душе. Он там подобрал такие слова заветные, что действительно слушаешь и, ну, мировоззрение человека не понравилось. Вот так. И советую вам посмотреть. Ну, а мы с Машей заканчиваем это видео, как говорится. И говорю я вам до свидания. До новых рассветов, друзья. И пускай они будут у вас, они всегда добрыми. Всем пока. Всем пока. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока.